был причудный очи Серафиме, великий саровский чудотворчик, всем прибегающим к тебе скоропослушный помощничек. В одни земнак житья твоего никто же тебе тощ не утешь на тыде, но всем славясь бысть видение лика твоего и благоветливый глаз словес твоих. Всем же и дар исцелений, дар прозрения, дар немощных душ врачевания обилен в тебе и весен. И когда же призвать я Бог от земных трудов к небесному упокоению, не коли же любовь твоя просто от нас, и невозможно есть исчислить чудеса твоя, умножившиеся, яко звезды небесные. Себу по всем концам земли нашей людям Божьим являешься и даруешь им сыны. Тем же и мы вопием те. О, притихий, кроткий, угодничий Божий, дерзновенный к нему молитвенничий, не коли же призывающий тебя отревай, вознеси о нас благомощную твою молитву ко Господу силу, да дарует нам все благопотребное в жизни сей и вся к душевному спасению полезное, да оградит нас от падений греховных и истинному покаянию научит нас, во еже беспрекновенно вните нам вечно небесное царство, иди же ты ныне в незаходимой сияющей славе, и там о воспевате со всеми святыми, живоначальную Троицу до скончания века. Аминь.